Позвольте показать песню про военно-политическую обстановку в мире. «Не пощадим родную мать». Накалена вся обстановка в мире, грех не использовать карт-бланш. Решила надо в штаб-квартире взять у России вновь реванш. Система и ПРО нам угрожает, враг у ворот, проснись, страна. Со всех сторон нас окружают, идет холодная война. А мы беде откроем двери, а нам на першек не плевать. В бою мы русские, как звери, не пощадим родную мать. Нас ненавидит вся Европа, нас презирает США. Все повернулись к нам жопой, французы, турки, немчура. Нас подло предали грузины, нас под рахами сдал Иран. Нас подставляет Украина, от нас отрекся Ватикан. Мы всех поставим на колени, мы всех заставим землю жрать. Ведь мы же русские все звери, не пощадим родную мать. Ведь после 3 стаканов водки, хотите, жалуйтесь в ООН, мы будем грызть зубами глотки, пусть нас боится Пентагон. А после 5 стакана, что нам гаагский трибунал, мы нанесем по блоку НАТО ракетно-ядерный удар. А что еще от нас хотели, нам с пьяным нечего терять. Бою мы русские, как звери, не пощадим родную мать. И мы пойдем уже по трупам, сметая все, что на пути, готовы за тарелку супа мы всю Европу разнести. Мы наведем порядок в мире, такой устроим уикенд. Мы будем их мочить в сортире, как намекал нам президент. Когда начнут, по крайней мере, бояться нас и уважать, для них мы русские все звери, не пощадим родную мать. Узнает враг пьяный кулак, пойдет молва о русской силе, но никогда американский флаг не разобьется над Россией. Пускай они детей пугают своей крутой системой ПРО. Так пусть же в Белом доме знают, не купишь нас на ВТО. Еще 100 лет, по крайней мере, врагу нас не дано понять, что вовсе русские не звери и очень любят свою мать. Сейчас приглашаю вас всех в аэропорт Внуково, где мы будем встречать вместе с вами американского президента Дональда Трампа. Рты разинул наш народ, когда мимо Внуково президентский самолет сел у нас во Внуково, подавал Медведев Трамп, потому как с насморком к нам приехал Дональд Трамп за российским паспортом. Трамп нечаянно чихнул, знать в пути продуло, что почетный караул весь как ветром сдуло. Хор турецкого в доспехах запоет, как всей толпой. К нам приехал Дональд Трамп наш дорогой. Поздоровался с людьми, поглазел на лайнеры, попозировал для СМИ, поиграл на камеры, прихватил с собой за Трамп мелкую посудину. Нам приехал Дональд Трамп проставляться Путину. Лишь за стенами Кремля вы прянули на корточках. Вова, 100 грамм не стоят, Трамп 2 литра водочки. Стали лучшими друзьями, заказали суши. Тихо стоя под дверями без слов.
баб, ты и гуляй, столица, к нам приехал Дональд Трамп, да, не веселиться. С разрешения народа, распустив весь караул, первый раз за 102 года Вова взял себя отгул. Трампу классу подмирили, он за это до утра снял все санкции с России, одним рощем до пера. Российский паспорт Трампу вручал лично президент. В мавзолее стоит храм, вся Москва хохочет. К нам приехал Дональд Трамп, а уезжать не хочет. Да, извините, дня 2-3 назад написал. Еще не отложился. В зале есть сотрудники ГИБДД? Ну тогда спою песню от имени сотрудника ГИБДД. Без лоха и жизнь плоха. Береги несчастники, меня в полный рост. Когда я на праздники заступил на пост, даже не поздравили, а за мой залет на пикет поставили прямо под Новый год. Дело ваше глухо, Гриша, мимо меня. Не пролетит муха, не проскочит мышь, я любого лопуха. Разве туща стат плоха, а ну по что-то и греха. Без лоха и жизнь плоха, там. Если пахнет перегаром, коли движется сугроб, это я крадусь с радаром, шапку натянул в холод. Мерзнет моя задница, чувствую уже, стали мои яйца, как у Фаберже. Где ж вы безобразники, мне ведь делать план, ну выпейте на праздники, хоть один стакан. Я любого лопуха, разведу сейчас как лохам, но по что? Спасибо за внимание.